Let's start. Lord Jesus, bless these thoughts briefly. Господь Иисус, благослови эти мысли In your name, amen. во имя Твое. Аминь. I have an audience also here. У меня здесь тоже аудитория. A very obedient audience, listens very carefully, does everything I say. Очень такая послушная аудитория, слушает меня, все делает, что я говорю. Her name is Gracie. Ее зовут Грейси. And is a great body member. И это замечательный член тела. Thus is very obedient. Она очень послушная. So I will turn, if you will, with me to Isaiah 53. Итак, я попрошу вас всех открыть со мной вместе книгу пророка Исаии, 53 главу. And this is the time in our lives where we start thinking about Easter. И вот это время в нашей жизни, когда мы начинаем думать о Пасхе. And in our hearts we are preparing our meditation. И в нашем сердце мы как бы готовимся в размышлении. And we meditate on Calvary. И размышляем о Голгофе. We meditate on that beautiful place where everything changed. Мы размышляем об этом прекрасном месте, которое все изменило. And we start to read passages. И мы начинаем читать отрывки. We start to meditate on the things that happened during Easter. И мы думаем о тех вещах, которые произошли на Пасху. And I read something in Isaiah 53 that I've never read before. Excuse me, is it 53? 53, yes. Да, извиняюсь, это Исайя 53 глава. И вот я прочитал здесь кое-что, чего раньше никогда не видел. In verse 10, this one sentence caught me in verse 10. И вот в 10 стихе есть одно предложение, которое привлекло мое внимание. I have read it many times. Я читал его много раз. But it came alive again for me. Но в этот раз еще раз оживилось это предложение. And in this sentence we read the words that he shall prolong his days. И вот здесь мы читаем, что он узрит потомство долговечное. And I never thought about that sentence before. И на английском языке перевод, что он продлит свои дни. И вот я как бы никогда не замечал это предложение. In Revelations chapter 3, в книге Откровения в 3 главе we read something very interesting in verse 1. С 1 стиха мы читаем нечто очень интересное. Revelations 3, verse 1, the second half. Вторая часть 1 стиха Откровения 3. I know thy works, that thou hast a name, and that thou liveth, but art dead. Знаю дела твои, ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. You have a name. У тебя есть имя. And you live. И ты живешь. But you are dead. Но ты мертв. What a scary sentence. Очень такое страшное предложение. Because I have a name. Потому что у меня есть имя. I also have a life. И также у меня есть жизнь. But am I dead? Но мертв ли я? There are 7 billion people in this world, and they have names. В этом мире 7 миллиардов людей, и у них есть имена. And they go about their daily business. И они все живут своей ежедневной жизнью. But do they live? Но живут ли они? Or are they dead? Или они мертвы? In 1 Timothy chapter 5. Первое послание Тимофея, 5 глава. We read about this again. Мы вновь встречаем это. In verse 6.
с 6 стиха. About a woman who lives in pleasure, but is dead while she lives. И здесь говорится о женщине, которая живет, как бы она сластолюбивая, но она заживо умерла. This is the reality И вот это реальность of the human race, человеческого рода. that we can operate and do things Мы можем жить и действовать, we can be busy and we can have our lives, мы можем быть заняты чем-то, иметь свои жизни, but we can be dead. но можем быть мертвы. What does it mean to be alive? Что означает, что это значит быть живым? Who declared what life should be? Кто провозглашает смысл жизни? Who defined it? Кто определил ее? Who created it? Кто сотворил ее? What does it mean to be alive? Что это означает быть живым? At times like this, I love that my concept of life is shaken. Знаете, вот в такие времена мне очень нравится, что мое представление, концепция жизни, оно сотрясается. It happens to me. И такое со мной происходит. I am busy. Я занят. I go to work. Я иду на работу. I answer my emails. Я отвечаю на имейлы. I have my problems. Встречаюсь со своими проблемами. I worry about money. Я забочусь о деньгах. Or my health. Или о здоровье своем. I have issues in my life. И у меня в жизни свои какие-то вопросы. I have my arguments. У меня своя аргументация. I have my problems. И у меня свои трудности. And they are highlighted in my life. И они все подчеркнуты в моей жизни. And sometimes it's all I can think about. И иногда это все, о чем я могу подумать. And this is what happens to us. И вот что с нами происходит. And Spurgeon said something amazing that I'll never forget. И Спurgeon как-то сказал что-то очень удивительное, я не могу забыть. He said that our life is like animated dust. Он сказал, что наша жизнь как анимированная пыль. What we call life is just moving dust. То, что мы называем жизнью, на самом деле является двигающей пылью, прахом. It is not what God intended. Это не то, что было у Бога задумано. It is not life. Это не жизнь. The one who is life Но said that this is not life. тот, кто является жизнью, сказал, что это не жизнь. And there's a constant attempt on my life to distract me from the things that are really life. И в моей жизни есть постоянные попытки меня отвлечь от того, что на самом деле является жизнью. And the whole world is busy with their version of life. И вот весь мир занят своей версией жизни. And then God puts a stop on the whole thing. И потом Бог просто останавливает это все. And he says, he's asking everybody this question right now. И Он задает этот вопрос прямо сейчас всем. What is life? В чем жизнь? What does it mean to have life? Что означает иметь жизнь? Because it is not work, Потому что это не работа, not money, не деньги, it is not our conflicts, не наши конфликты, not our problems. не наши проблемы. I am life. Я есть жизнь. Look to me. Посмотрите на меня. What you have does not justify the word life. То, что у тебя есть, не оправдывает понятие жизни. Whatever existence we live outside of Christ is not worthy of the legal term life. Любое существование, которое у нас может быть вне Христа, недостойно
по праву наименоваться и называться жизнью. I am your life. Я твоя жизнь. Let's read it again. Давайте прочтем вновь. Isaiah 53, Исайя 53 глава, verse 10. 10 стих. He shall prolong his life. Он продлит свою жизнь. It's talking about Jesus. И здесь говорится об Иисусе. And he is an eternal being. И он является вечным существом. His life cannot be prolonged. Его жизнь, она не может быть продлена. He is eternal. Он вечен. So how is his life prolonged? Как же его жизнь продлевается? Through us. Посредством нас. We receive the life of Christ. Мы принимаем жизнь Христа. And his life is prolonged through us. И его жизнь, она продлевается через нас. The real life. Настоящая жизнь. The real meaning of life. Настоящий смысл настоящей жизни. The real essence of our existence. Настоящая суть нашего бытия. Is Jesus. Это Иисус. And I'm meditating about Golgotha. И я размышлял о Голгофе. There are so many important mountains on this planet. На этой планете есть так много очень важных гор. Names that we all know. И названий, которых мы все знаем. Very, very magnificent mountains. Очень величественные горы. We have Mount Everest. Мы знаем гору Эверест. And we have Mount Kilimanjaro in Africa. И в Африке Килиманджаро. And in Peru they have Machu Picchu. И в Перу Мачу-Пичу. And many other famous mountains, the Alps, the pyramids. И другие знаменитые известные горы, Альпы, пирамиды. There is that This is mountains. Caucasus. Caucasus Mountains, yes. Кавказские горы, все верно. Yes. There's that rock in Australia, that monolithic rock in Australia. И в Австралии есть эта скала, цельная, монолит. I don't know the name of it, but these are famous mountains on this planet. И вот это все очень знаменитые горы на этой планете. But there is this little hill in Israel. И вот есть такой небольшой пригорок в Израиле. This insignificant, unimportant little hill. Совершенно не имеющий никакой значимости, неважный маленький пригорок. Inconsequential. Не имеющий как бы никакого смысла. And it's the center of the universe. И все же является центром Вселенной. It's where life began for us. Это то место, где для нас начинается жизнь. Where life became what it really was supposed to be. Это где жизнь стала той, которой она должна была быть. In eternity past. В прошлом, в вечности. By predeterminate counsel. На совете в вечности. The Trinity decided. Троица решила, определила. That this would be the location. Что это будет место. Like an omniscient blueprint. Как всезнающая точка. Where they decided that Calvary is where everything begins. Когда они решили, что Голгофа явится тем местом, где все начинается. And it is at Calvary where we find life. И это именно вот у Голгофы мы находим жизнь. I have an existence. Я имею существование. I find Calvary.
Я нахожу Голгофу, and I receive life. и я принимаю жизнь. I am saved, Я спасен, and my life continues. и моя жизнь продолжается. My life continues at Calvary. Но жизнь моя продолжается на Голгофе. I go back to Calvary. Я возвращаюсь на Голгофу. I sit at his feet. Я сижу у его ног. And at this wonderful atmosphere of Calvary, И у этой замечательной атмосферы Голгофы my life is prolonged. моя жизнь продлевается. And I begin to live. И я начинаю жить. And my temporal thoughts end. И мои временные мысли, они кончаются. My eternal mind. А мой вечный ум, он продлевается. I have infinite thoughts. И у меня вечные мысли, безграничные. Thoughts that are important today and will still be important 1,000 years from now. Это мысли, которые важны сегодня, и через 1000 лет они будут важны. My capacity is extended. И моя способность, она растягивается. And life enters in. И жизнь входит. And we have joy. И у нас появляется радость. We receive peace. И мы получаем покой. We get wisdom. И мы получаем мудрость. And my sin nature vanishes. И моя греховная природа, она испаряется. In a way, it's no longer important. В каком-то смысле она больше не является важной. And I am beginning to live the way Christ wants me to live. И я начинаю жить так, как Христос хочет, чтобы я жил. And my insecurities are overcome. И я побеждаю свои беспокойства и незащищенность. And my disappointments disappear. И мои разочарования исчезают. And my weaknesses are dealt with. И мои слабости с ними разбираются. And God deals with my pride. Бог разбирается с моей гордыней. And He heals me. И Он исцеляет меня. And His beautiful life on that cross as He was dying. И Его прекрасная жизнь на этом кресте, в тот момент, когда Он умирал, is extended to me. она продлевается ко мне. And it changed me. И она меняет меня. I begin to live the life that I was always meant to live. Я начинаю жить жизнью, которой было задумано, чтобы я жил. And this life has nothing to do with me. И эта жизнь, она не от меня. It is a received life. Это жизнь, которую я принял. And it is a wonderful life. И замечательная жизнь. It is from the throne of heaven. Она с престола небес. And the vocabulary from this life is a different vocabulary. И словарь этой жизни, он отличается. And my thoughts are different thoughts. И мои мысли, они другие. So much so that I have to dismiss my old life. Настолько, что мне нужно упразднить свою бывшую старую жизнь. And I begin to see what Paul said. Я начинаю видеть то, что говорил Павел. For me to live as Christ. Для меня жить – это Христос. That's what he meant. Он это имел в виду. I have accept through Christ. Я принят через Христа. And I think in today's in today's problem, И вот я думаю, что в сегодняшней проблеме this is so important. это все еще очень важно. It is so important today to understand the life of Christ.
Сегодня очень важно понимать жизнь Христа. It is so important to tap into his thoughts. Очень важно вникнуть в его мысли. And last night I did a little bit an introduction on the Baltimore church. Вчера вечером я поделился небольшим вступлением в Балтиморской церкви. And it was about the fact that there are so much counsel out there. И я говорил о том, что в этом мире есть так много советования. So many people telling us what to think and what to say and what to do. Очень много людей говорят нам, о чем думать, как говорить, как вести себя. And of course, we listen to the practical information and advice that we have been given from our leaders, our government leaders. Конечно же, мы прислушиваемся к практическим советам, которые идут от наших руководителей, правительства. But I am talking about beyond that. Но я говорю о больше, чем это. How do I view the situation? Excuse me. How do I see the situation? Как я вижу эту ситуацию? How do I think about it? Как я думаю о ней? What words do I say? Какие слова я говорю? How do I act? Как я веду себя? What am I listening to? Что я слушаю? And today we are saying we are seeking Christ. И сегодня мы говорим, что мы ищем Христа. Because he is stable. Потому что Он стабилен. And his life is prolonged in me. И Его жизнь, она продлевается через меня. And I receive life from him. И я принимаю жизнь от Него. And he gives me peace. И Он дает мне покой. I do not seek counsel from the world. Я не ищу совета из мира. I don't want to hear advice from someone that doesn't know God. Я не хочу принимать совет от того, кто не знает Бога. I don't want to have someone tell me what I'm supposed to do and what I'm supposed to say if he doesn't know Jesus. Я не хочу, чтобы кто-то, кто не знает Иисуса, говорил мне, что мне нужно знать и что я должен делать. Because they don't know. Потому что они не знают. My Bible will tell me. Моя Библия скажет мне. Jesus will minister to me. Иисус будет служить мне. And in him we live the real life. И в нем мы живем настоящей жизнью. And we know it. И знаем это. Amen. Аминь. A woman who is caught up in sin. И я точно не знаю, в русском языке это немножко такое старое русское, может быть, слово, которое используется, но обозначает женщину, которая поймана в грехе, или находится в грехе. Buying bread, buying the wrong kind of bread. То есть покупает неправильный хлеб. Spending money on bread that doesn't satisfy. Она тратит деньги на хлеб, который не утоляет и не насыщает. And there's other examples of this in the Bible. И в Библии есть другие примеры. In Proverbs, I think it's 18. Притча, 18 глава. We'll try to find it here. Proverbs 9:18. Притча, 9 глава, 18 стих. About, you can read it towards the end, but it says in 18, but he that knoweth not that the dead are there,
that our guests are in the depths of hell. И он не знает, что мертвецы там, и что в глубине преисподней зазванные ею. I mean, it's pretty clear that a life outside of Christ И очень ясно видно, что жизнь вне Христа, becomes dead. она становится мертвой. Whether that is through sin, as in 1 Timothy 5, И это происходит через грех. 1 Тимофея 5. which is like the extreme example, you know. И это как бы такой крайний пример. But then there are the more common examples of being preoccupied. You know? И потом есть более распространенные примеры того, что человек озабочен чем-то. So, maybe it's not even a good example to talk about a prostitute, you know. Может, даже это не очень хороший пример говорить о блуднице. I'm talking about how my mind can be hijacked by problems. You know? Я говорю о том, как мой ум может быть уведен проблемами. You can have this problem with a person, you know. У вас может быть проблема с человеком. And that problem and that person consumes you. И эта проблема, и этот человек, он забирает вас, охватывает. And our job is to shift and redirect our mind, you know. И наша задача в том, чтобы сфокусировать свой мозг, свой ум. By going back to Calvary. Тем, чтобы мы возвращались на Голгофу. And I like what Pastor Mati said about value. И мне нравится, что пастор Мати сказал о ценности. And that, the value of something depends on the price that was paid. И Звука нет. I lost you. Okay, yeah, sorry. Ценность зависит от цены, которая была за нее заплачена. So we are valuable because of what Christ has done for us. И мы ценны благодаря тому, что Христос сделал за нас. And I've told this story many times to teenagers about value. И я очень часто говорил с подростками о вот этой ценности. And maybe I will tell it to you. Может быть, я вам тоже расскажу. It's about a girl that grew up in our church. Это о девушке, которая выросла в нашей церкви. And she was a wonderful teenager. И она была замечательным подростком. And now she's maybe 30 years old and she has a baby. Сейчас ей где-то около 30, и у нее есть ребенок. And her name is Morgan. Ее зовут Морган. But when she was little, когда она была маленькой, when she was like 5 or 4 years old, когда ей, возможно, было 5 или 4 года, she had a rag doll. У нее была тряпичная игрушка, кукла. A doll made of rags. Из тряпок сделанная. Very cheap. Дешевая очень. But she loved the doll. Но она очень любила эту игрушку. And in the beginning, the doll was clean and, cute. It looked beautiful. И вначале эта кукла была чистая и красивая. But everywhere Morgan went, the doll went. Но куда бы Морган ни ходила, туда и кукла вместе с ней. The doll got dirty. И эта кукла, она испачкалась. And old. И состарилась. And nasty. И стала такая непривлекательная. We didn't want to touch the doll. И она не хотела больше трогать эту куклу. And to us, the doll had no value. И для нас это не имела она никакую ценность, это кукла. And we would try to talk her into abandoning the doll. И мы пытались с ней поговорить о том, чтобы она уже бросила и оставила эту куклу.
but she wouldn't do it. Но она это не делала. Her mom would have to sneak the doll away from her at night to wash it so that it would be somewhat clean, you know. И мама должна была эту куклу по ночам как-то у нее брать и мыть, чтобы как хотя бы чуть-чуть придать ей чистый вид. And because of how Morgan thought about the doll, И из-за того, как Морган думала об этой кукле, the doll became the most important thing in the house. кукла стала самой важной вещью в доме. And everybody started thinking about the doll as having worth. И все начали думать об этой кукле как о чем-то имеющем большую ценность. And if they leave the house, where is the doll? You know. И, например, если они уходили из дома, всегда думали, где же кукла? And if you lose the doll, oh no, you know, where is the doll? И не дай бог было потерять куклу. And the doll had bestowed worth. И вот эта кукла, она имела новую обретенную ценность. It was worthless. Она была ненужной. But Morgan made it worthy. Но Морган сделала и представила ее очень нужной, достойной. And I always think about that story. Я всегда думаю об этой истории. Because I am the rag doll. Потому что я являюсь этой тряпичной куклой. I am dirty and worthless. Я грязный и не имеющий, не представляющий никакой ценности. Except because of what Christ thinks about me. Но из-за того, что Христос думает обо мне, I am worthy. я достоин. And because of what Christ thinks about me, others think I'm worthy. И из-за того, что Христос думает обо мне, другие думают, что я достоин. And the best thing about the story И самое лучшее вот в этой истории, is that in our case it is really true. что в нашем случае это правда. We may not appear to be so worthy on some days. Бывают дни, когда мы не выглядим очень уж достойными. But the life of Christ is extended in me. Но жизнь Христа продлевается во мне. And we are holy and we are like priests. И мы святы, как священники. Amen. Аминь.
когда мы начинаем общаться с Богом. And it must be kind of funny for God even. Наверное, Богу забавно. We feel like we have to become like so holy, like, yeah. Нам кажется, что мы должны такими быть праведными и святыми. I had an experience like that a couple of nights ago. Пару ночей назад, пару вечеров назад у меня был такой опыт. Because I have had a lot of pain in my leg, and it keeps me up often in the night time. И у меня очень много боли в ноге, и это не дает мне спать часто по ночам. And one night I was just like, praying and like in Jesus' name and like, hallelujah and like, trying to trying to make the prayer work. И вот я молюсь и говорю во имя Иисуса, аллилуйя. И вот я пытаюсь как бы завести эту молитву. Like almost like saying like, what am I saying wrong? What is the secret word? What is the tone of my voice that I should have in order for this to work? И вот я думаю, что я не то говорю? Может быть, это что-то в голосе. Что же нужно так сказать, чтобы это сработало? And then something happened. И потом что-то произошло. And I just put all that off and I started talking to God normally. И я просто все это отложил и начал нормально говорить с Богом. And I said, Jesus, like, look at this. I don't know what's going on there. I don't know why you don't understand me. What is your reason? What are you talking? Why don't you get it? I am in pain. Why don't you heal me? Talk to me. And I started talking with him normally. И я сказал, что вот Иисус, видишь, мне больно, что там происходит, в чем причина, почему ты меня просто так не исцелишь, не избавишь от этой боли. И я начал нормально разговаривать с ним. And it was so awesome. I talked with him for a long time, and I don't know if I have ever had that kind of experience in my life before. And I understood that all these religious decorations, they're not needed with it. И у меня было, я даже не могу подумать, если у меня когда-либо было что-то подобное переживание, я понял, что вся эта религиозная мишура, она на самом деле не нужна. And after that talk, the pain was still there, and I said, "No, ладно, ничего, я пошел спать." И после этой молитвы боль не ушла, все еще там была, и я сказал, okay, whatever, I go to sleep. Yeah, and I want to have that kind of relationship with God. It's not that it's not holy or I don't recognize His holiness or anything like that. I mean, God is bigger than that, right? И, конечно же, мне хочется иметь такого рода отношения с Богом. Дело не в том, что, конечно, Он свят, и я признаю и понимаю Его святость, но дело не в этом. God is bigger than that. Yeah. Но Бог намного больше, чем это. In Revelation 21:8, right? Итак, 21:8, Откровение 21:8. And this is speaking about people who are in hell, right? И здесь говорится о людях, которые в аду, верно? Yes. And I don't understand the question. Why are you asking if it is speaking about unbelievers or believers? Of course, it's speaking about unbelievers who are in hell, right? И я не совсем понимаю вопрос, почему вы спрашиваете, что если здесь говорится о верующих или неверующих, потому что здесь явно это вторая смерть, и они в огненном озере говорится о неверующих. Верно? All these words are kind of describing the fallen nature of man. Все эти вот слова, боязливые, неверные, скверные, убийцы, это все описывает падшую человеческую натуру. And if a person is living in these sins openly, и если человек живет в этих грехах открытым образом, then we can question their salvation.
то мы можем поставить под сомнение их вопрос, их спасение. Sometimes people are boasting, they are saying, well, I am saved and I can live as I want and so on. But then we can have a serious question. И иногда мы можем слышать, как кто-то хвалится и говорит, что вот я спасен и живу как хочу, и тогда у нас может быть очень серьезный вопрос по этому поводу. And we can ask the question, if you live openly in sin, in rebellion against God, maybe you are not saved. И мы можем сказать, что, может быть, если ты живешь открыто в восстании и в грехе против Бога, возможно, вероятно, ты не спасен. So in that sense, the list of those things refer to everyone. Так что в каком-то смысле список этих всех вещей, они ко всем относятся. Yeah. Спасибо.